Приветствую на моем мяугическом канале. В моем доме несколько месяцев назад появился котенок, сочно-рыженькая девочка с необыкновенно дружелюбным и ласковым характером. Обожает путаться в ногах, таким образом гладя себя, и громко мурчать. Вы ее уже видели много раз в моих видео. Она обожает спать сверху на игровом центре и отмачивать что-то смешное, пока идет съемка. Вскоре после того, как малышка попала ко мне домой, она начала чихать, и я долго пыталась понять, почему, ведь у заводчицы малышка чувствовала себя прекрасно. Причины могут быть банальны и не очень. Причина номер 1 – пыль. Если уборка в вашем доме нечастая, можно забраться под диван, шкаф или другие предметы интерьера, где много пыли, у котенка начнется обычная реакция на раздражение слизистой. У меня таких мест немного, и забраться туда нельзя, я об этом позаботилась. Ведь котики обожают тыкать свои мордочки везде, где только можно. Проведите генеральную уборку по всей квартире, возможно, это поможет. А если нет, то вот причина номер 2 – моющие средства. Довольно часто случаются аллергические реакции на любые моющие и чистящие средства, от порошка до средства для влажной уборки пола. Иногда я провожу влажную уборку именно с таким средством. Проследите, чтобы все такие средства были недоступны для вашей кошки, а также обратите внимание, где и когда начинается чихание. Причина номер 3 – грибок. Это очень коварная вещь. Следите, чтобы ваш мягкий комочек не сталкивался с грибком ни при каких обстоятельствах. Это опасно как для вас, так и для кошки. От любых грибков нужно избавляться, иначе при попадании спор в дыхательные пути и легкие грибок начнет поражать организм кошки, и в первую очередь это проявится чиханием. Четвертая причина – заболевание. Это может быть и простая простуда, и что-то типа кальцивироза или ринотрахеита. Следите, есть ли выделение из носа, начали ли больше слезиться глаза и какое общее состояние питомца. Если заметите что-то неладное, несите к ветеринару. Пятая причина – полипы. Довольно часто в дыхательных путях кошки растут полипы, и симптомы очень похожи на простуду. Идет обильное отделение слизи, чихи. Полипы удаляются оперативным путем и диагностируются разными методами. Шестая причина, и вы не поверите, смена зубов. Смена зубов обычно начинается с 4 месяцев, может позже, а может и раньше. Тогда же может быть и повышенное слюноотделение. Котенок часто трет лапкой у носа, грызет все. Вся эта ситуация с чихами меня беспокоила, и мы гадали, что же такое с малышкой. Она была игривой, никаких изменений в поведении не замечалось. Никаких посторонних выделений не было, подтеков из носа и глаз тоже. Чихала она обычно в разных местах, но часто замечалось, что она чихает на кровати. А еще я заметила, что некоторые коты начинают вылизываться, когда ты их гладишь или почесываешь спинку. Вот тогда она тоже чихала, ведь тыкалась носом в свою шерсть. Я думала, что у нее аллергия, и наблюдала за состоянием дальше. Аллергия на чистящие средства исключилась, я им перестала пользоваться, а доступа ко всем таким веществам у моих кошек нет. Заглянув в ротик, я не увидела никаких язвочек, слизистые были розовенькие, но я заметила, что молочные клыки замещаются постоянными, и меня осенило, что причина может быть именно в этом. Шло время ожидания и наблюдений. Точно уже и не помню, сколько прошло, но заводчица спросила у меня, а чихает ли еще котенок. Я удивилась, ведь уже давно забыла про это. Заглянув в ротик котенка снова, я убедилась, что смена клыков завершилась,
и подтвердилась теория о том, что котенок чихал именно по этой причине. Подмечу, что своих животных и их привычки я знаю. Я могу заметить, когда им становится лучше или хуже. При любых подозрениях я проверяю всегда слизистые, попы, носы, зубы, смотрю на шерсть и между ней, на кожу и уши. Потому, если вы заметили что-то неладное, помните, что все на вашей совести, и лучше сразу отнести животное к специалисту, которому доверяете. Обеспечьте безопасное пространство для кошки и принимайте во внимание ее самочувствие. Делитесь, а было ли у вас такое, в комментариях. Ставьте лайки и подписывайтесь. Жду вас в следующих выпусках. Мяу!